С теми, кто в равных мне по кошельку, я не могу общаться долго. Я не могу общаться с телкой так, чтоб не о ебле думать, если не о деле. Я не сексист, но я не виноват, что мне не интересно. Я просто все это слышал, я тупо думал о тексте. В 16 я учился говорить маме то, что она хочет слышать. Сегодня даже мой пердеж в новостях, а в ахуе, что со мной осталось крыша. С мамой это больше и не нужно. Я говорил и слушал многих, перебивал и слушал многих, перенимал черты достойных, переходил с ума на ноги.